Я написал песню на стихи Бориса Слуцкого и хочу ее посвятить всем погибшим на всех войнах. И, к сожалению, большинство последних войн развязывала моя страна, вторая родина, Россия. Я хочу видеть свою страну демократической и очень надеюсь, что в этом случае прекратятся все войны, и никто не будет Россию называть агрессором, и это будет страна не дураков, а, как сказал Игорь Тальков, страна гениев. Дай Бог, чтобы так было. Давайте после драки помашем кулаками. Не только пивораки мы ели и лакали. Нет, назначались сроки, готовились бои, готовились пророки, товарищи мои. Сейчас все это странно звучит, все это глупо. В пяти соседних странах забыты наши трупы и мрамор лейтенантов, фанерный монумент, венчание тех талантов, развязка тех легенд за наши судьбы личные, за нашу славу общую, за ту строку отличную, что мы искали ощупью, за то, что не испортили, и песню